Ну и всем привет! Сегодня что я буду делать? Менять масляный насос, так как говорю, что стучат гидрокомпенсаторы. В общем, вот такой характерный очень сильный звук идет из-под головки блока. В общем, не знаю, что делать, и уже разные методы пробовал, заменил я уже, это третий комплект гидрокомпенсаторов. Не знаю, может быть, и гидрокомпенсаторы не очень хорошего качества были. Но, в общем, не прокачанные гидрокомпенсаторы стоят. Заменю масляный насос. Ну и, в общем, посмотрим, что из этого будет. Думал лезть в блок полностью, так как последний раз перескочил у меня ремень. Думал, вернее, звездочка ГРМ нижняя перескочила. Думал, погнула клапана, так как легко вращался двигатель. Но ничего, ничего не погнуло, все нормально. Выставил снова ГРМ, все заводится. В общем, приступлю к сниманию вот этого вот всего. Снимется вот эта вот часть. В общем, ну давайте приступим к ремонту. Ну и посмотрим дальше, что будет. В общем, что получилось? Без снятия, получается, картера поддона невозможно снять масляный насос, потому что он вот здесь вот прикручен, вот здесь, да, и его сам фильтр идет вот сюда, вот получается, уходит. Поэтому, в общем, пришлось все вот это дело разобрать глушитель, опустить балку нижнюю, на которой
подрамник, или как он называется, на которой находится подушка. В общем, короче, прилично пришлось сделать операции. Почему-то я думал, что так просто снимется масляный насос, но потом, когда взял старый масляный насос, и он нашел у него вот такие отверстия под вот эту трубку масляную. То есть вот так вот. То есть без этого никак не получится снять масляный насос. Так, ну вот я и взял новый масляный насос. Вот у меня старый с фильтром, вернее с фильтром, с сеточкой вот этот вот стоит. Переставлять сейчас буду все сюда, в общем. Ну, надеюсь, что это поможет улучшить работу, может быть, гидрокомпенсаторов, будет это все дело прокачиваться. Так что вот так вот. Стоит он по-нашему 10 тысяч тенге, в принципе, недорого. Ну, не знаю, что за фирма, Китай, скорее всего, оригинал. Говорят, стоит 24 тысячи. Ну, в принципе, я себе на Opel также ставил китайский насос масляный и без проблем вроде бы как ездил. На дорогое сейчас тратиться тоже и особо нет средств. Ну и я думаю, все равно, пока вещь новая, она в любом случае должна что-то делать. Закачивать, работать как-то. Единственное, что вот хочу сейчас залить сюда масло во внутренней полости, чтобы как бы пошла циркуляция и, в общем, масло хорошо циркулировало. В общем, вот так вот. Сейчас все соединю. Ну, окончательный монтаж, я думаю, смысла нет показывать. В принципе, будет собираться по той же схеме все, как и снималось. В общем, вот как-то так. Вот такое, в общем. В общем, буду уже устанавливать, но и потом будем смотреть, что из этого получилось. Перестали ли стучать клапана. Так, вот на старом масляном насосе стоял вот такой вот болт. Непонятно, какую роль он играл. Вот эта область была заглушена. Для какой цели служит, это все неизвестно. Сейчас вот получается, надо будет вот эту вот тоже мне что ли заглушить часть. Вот так вот заглушить, на герметик посадить. В общем, вот так вот. Не знаю, что это такое. Пишите в комментариях, если знаете, для чего вот это вот отверстие. До конца не пойму, может ли оно влиять коим образом на работу насоса. Может, из-за него вообще насос полноценно может не работать. Тоже вот непонятно, что такое. Хотелось бы, конечно, узнать. Я не знаю, ну как бы... Хотя, похоже, это знаете на что? Это похоже на то, что через него, как бы перед тем, как запустить насос, вернее двигатель, надо же будет сначала маслом все залить. Может быть, это какая-то заливная горловина масла. Кстати, вот сейчас мне пришла идея залить туда масло именно через это отверстие. И посмотреть, откуда оно пойдет. В общем, пока вот так вот. Так, ну вот я его установил насос. Насос это аналогичный масляный насос Opel Vectra B, Leganza 2-литровый. В общем так. Почему-то вот здесь, вот как видите, да, немножко почему-то вот эта вот прикручивалка не подтягивается. В принципе, все стоит довольно-таки жестко. Не знаю, стоит ли ее сейчас тянуть. Видимо, когда я снимал, потянул и немножко изогнулась трубка. Сейчас, конечно, лишние движения не хочу делать, чтобы ничего не согнуть и не сломать, поэтому, наверное, оставлю как есть ее. Как есть. Что-то немножко она как будто немножко под искос встала. Ладно, в общем. Уже буду ставить картер. Ну и собирать дальше все остальное. Так, ну вот я и установил масляный насос. В общем, все уже собрал. Вот это дело. Видео, которое у меня было, которое я снял именно сразу после сборки, случайно, видимо, удалил его. Не могу найти, чтобы как раз таки хотелось показать первые минуты после сборки двигателя. В общем, когда завел, запустил, все прям дымилось страшно. Ну, давайте сейчас я просто заведу. И хочу показать, что из этого вышло. Ну, не скажу, что что-то изменилось сейчас кардинально.
Поначалу мне даже показалось, что как будто бы звуки ушли. Звуки ушли, пока я подтянул глушитель, пока все сделал, чтобы мне понять, из-за чего, откуда идет звук. Ну, не скажу, что что-то прям кардинально изменилось, но вроде как бы немножко стало работать чище. Но опять-таки, пока гидрокомпенсаторы прокачаются, не знаю, сколько нужно для этого времени. И вообще, повлияет ли на это сейчас на насос, тоже непонятно. Ну, давайте сейчас заведу, послушаем. В общем, вот так работает двигатель. Не знаю, что такое. Ну, в общем-то, как бы, когда я и говорю, когда его только собрал, вроде бы мне показалось, как бы чуть-чуть звуки другими стали, как бы более синхронно он стал работать. Но опять-таки не знаю, поможет, прокачается ли со временем эта система или нет. В общем, такие вот дела вот получились. Жалко вот видео, которое у меня было после того, как я собрал, вот говорю, случайно удалил. Поэтому вот так вот. Все дымилось, все прогорало, шел сильный дым с глушителя. Я сначала не понял, думал, может быть, что-то не так сделал. Но сейчас вроде как бы все нормализовалось. Дыма не идет. А то ж прям шел синий такой дым. А то у меня как-то было, когда я менял сальники клапанов, очень сильный дым пошел и пришлось, в общем, все менять. И кольца менял потом. Видимо, не знаю, что-то попало, то ли мусор. Так что вот такие вот дела. Ну, было у меня как-то, что не сразу прокачивались гидрокомпенсаторы на Opel. Это как минимум 2-3 дня я ездил. Это было с одним гидрокомпенсатором. Но вот на вот этом двигателе не знаю, что ему надо в данном случае. Или действительно, чтобы он подольше поработал, как-то покачался. Ну, сейчас даже не могу сказать, что изменилось. Вроде как бы он как бы стал не как бы тарахтеть, а больше стрекотать как бы. В общем, вот так вот. Ну, на этом все. Оставляйте свои комментарии, что по этому поводу вы думаете. Что по этому поводу вы думаете? Дело в масляном насосе или, я так предполагаю, полностью вот в этой голове, и скорее всего надо менять саму голову. Я, как и говорю, седла, в которые ходят гидрокомпенсатор, может быть, уже с ними что-то не в порядке. Вообще у меня идея, конечно, полностью поставить восьмиклапанную голову с гидрокомпенсаторами от Opel. А вот эти гидрокомпенсаторы мне вообще не нравятся. Вообще проблемы, постоянные проблемы с ними. Так что вот так вот. Ну, всем спасибо за просмотр. Возможно, буду, как я и говорю, делать восьмиклапанный двигатель на этом моторе. Так что вот так вот. Ну и подписывайтесь на мой канал, чтобы, возможно, увидеть что-то новое. Ну, всем спасибо еще раз за просмотр и всем пока.